В каком стиле сделать детскую комнату? Но прежде чем определиться с оформлением, выделите 3 главные зоны: учебную, спальную и игровую. Вернемся к стилям. Этот стиль самый простой в реализации, а его атмосфера спокойная и гармоничная. Конечно, это сканди. Следующий стиль идеален для подростков, и это лофт. Он яркий, творческий и даже немного бунтарский. Кстати, для покраски детской идеально будет краска Парад Play Paint. Она экологичная, влагостойкая и у нее маленький расход. Еще один интересный стиль для детской — это модерн. Он яркий, выразительный, но при этом ненавязчивый и комфортный.